Хаешки, друзья, сейчас мы едем в магазин. Хочу попробовать купить баллончик силиконовый. Все мы знаем, кто ездит на Мегане, что у него внутри салона вот и центральный дисплей, который на торпеде, он состоит с неких, скажем так, кусочков пластика, которые со временем происходит скрип между ними. Также само, где задняя ляда, там тоже есть соединение пластика, которые создают такой, может, со временем туда попадает пыль, начинает чуть-чуть поскрипывать. Сверчки мы их называем, эти моменты. То есть сейчас мы поедем, попробуем купить какой-то баллончик и для начала побрызгать силиконом, посмотреть, где именно появились эти сверчки, ну и чтобы конкретно их убрать. Я уже потом чуть-чуть позже засниму видео, где я буду покупать ленту антискрип, то есть и вот эти детали обрабатывать этой лентой. Об этом я говорил в предыдущем ролике. Но сейчас на данный момент мы поедем, пока купим, скажем, временно хотя бы посмотреть, будет ли результат забрызгивать силиконовой смазочкой. Ну оно так, друзья, если я когда пересел с того же Жигули, там с этой Копейки на Меган, мне показалось, что здесь прям сильно глухо, то есть все было идеально, все хорошо, но со временем я начал обращать внимание на вот эти сверчки, и они меня начали раздражать, друзья. Я их все время слышу, и на дороге, как вы знаете, у нас не очень, вот, поэтому если убрать эти сверчки, как минимум не будет моя нервная система на это реагировать. Вот. Ну, на данный момент даже не консоль, в принципе, создает у меня скрипучие такие моменты, сверчки, а именно как раз таки там, где сзади, где вот эта шторка, вот где дверь, может где сиденье, вот надо сейчас разобраться, где этот сверчок появился. Вот это вот мы, в принципе, и будем делать. И вот два прикола я купил, вот такой баллончик силиконовый, здесь написано, что можно использовать его как на резину, так и на пластик, антискрипящее действие, длительного эффекта там и так далее. Взял маноловский, потому как он более качественный, аналогов много. И вот такую вот пленку взял, ну не пленку, а ленту. Это антискрип лента, она с одной стороны самоклеющаяся, с другой стороны такая более ворсистая, то есть это между соединением пластика и кузова наклеивается, дабы не было вот этого скрипа. Так, какие наши действия? Сейчас мы поедем на мойку. Ну, есть мойка самообслуживания, куда я постоянно езжу, где я люблю хорошенечко отдраить нашего меганчика, чтобы он блестел, был красивый. Сейчас мы перед вот этим вот всем действием для начала поедем хорошенечко помоем машину, потому как скрип могут создавать и самые уплотнительные резинки. Сейчас мы их помоем, протрем там и так далее. И посмотрим уже внутрисалонные, скажем, сверчки. Ну что, поехали. Такая вот мойка самообслуживания. Я тут постоянный клиент, мою раз там в неделю, условно говоря. Такой вот автомат, такие вот 4 кнопки, ну и конечно же приемник денег. Сюда мы всовываем. Ну, я обычно мою где-то 100 гривен, у меня получается помыть, отлично помыть машину. То есть сейчас мы сунули, включился свет. Вот сейчас нажмем пену, запеним, подождем пару минут и потом уже водичкой ее хорошенечко побьем. Тут у нас пена, там у нас водичка. Что, помоем сейчас? Своя машина, как говорится, красивей, своя машина, как говорится, любимей, чем у других. Вот что-то я зашел, как говорится, в азарт и вот потратил, не знаю, час, наверное, уже времени. Сделал почти предпродажную подготовку. Ну, не знаю, зашел в азарт. Просто как-то захотелось помыть хорошо своего меганчика. Сейчас мы еще попротираем проемы, повытираем резиночки, чтобы убрать скрип именно двери. Потому что если дверь, там, допустим, кузов работает на ямах, и дверь может создавать тоже такой скрипучий звук, то мы как раз таки сейчас попротираем это все, и чтобы убрать именно двери, а там будем смотреть по сверчкам. Ну и касательно любимой машины, друзья, почему всегда приятно брать
машину от собственника, потому что не в перекуп, а от собственника. Потому что если собственник любит свой автомобиль, он никогда у него не будет потяганный, он никогда у него не будет рассыпаться, он будет все равно так или иначе смотреть за своим автомобилем. Поэтому такие автомобили от собственников всегда уходят как горячие пирожки. Ну это так, к слову. Я ни в коем случае не собираюсь продавать свой Меган, я его очень люблю. Сейчас закончим мойку и будем работать над сверчками. Ну, в принципе, как я и подозревал, вот мы помыли машину, я пока ехал домой, основная часть сверчков ушла. То есть сзади, которые меня больше всего бесили. Вот. А именно, когда я протер вот эти вот все резиночки, вот эти резиночки, вот тут попротирал все. Вот тут. То есть это все я повытирал, помыл, и часть сверчков ушла. Значит, что? Что мы будем делать сегодня, так как уже время, в принципе, позднее. Я думаю, что сделаем мы сегодня такое следующее. Значит, взял я фломастер детский такой, нашел. Это наша силиконовая смазка, вот наша лента. Вот тут есть как раз таки из 3 частей. Кто видел предыдущие мои видео, наверняка знает, как оно разбирается. Кто не знает, пересмотрите. Так, основная вот эта штука, она прикручена. Мы тут просто помажем в щелях, пройдемся вот этим силиконом, попробуем. А вот эти детали, которые на скобах, слышим, да? Но это не шатается. Вот эти боковые, вот они могут создавать шум. Раз. И что я заметил, вот эта полочка, я ее никогда не поднимаю, ну, не ставлю вот так. Вот так не ставлю, потому что мне неудобно пакеты с едой. И жене неудобно пакеты с едой сюда ложить. Поэтому я езжу постоянно вот так вот. Вот. И что я заметил тоже. Может быть, будет слышно на камеру. Вот когда едешь, вот это вот можешь создавать шум. Пробовал за ремни. На ремни не создают шум. Сиденье вроде бы как тоже. Поэтому сегодня мы будем убирать на ляде сверчки. А в следующих видео мы будем убирать уже на дисплее, на торпеде, на всем остальном. Ну, будем смотреть. Маркер сейчас берем, ну не маркер, фломастер. Сейчас берем фломастер, обрисовываем вот это вот место, чтобы было видно, где клеить эту пленочку. Обрисовываем вот это вот место. И в этих местах мы как раз таки будем проклеивать нашу антискрипучую ленту. Так, сам процесс, ну, сейчас я вам заснять, в принципе, может смогу, может нет. Вот сейчас потянем за вот это, слышим, да, легонечко. Ну, с усилием чуть-чуть, ну, так, чтобы не сломать. О, отщелкнули, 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 отщелкнули. И тут оно тоже так сидит, типа как на защелке, неудобно, очень одной рукой неудобно. Процесс вы поняли, сейчас сниму. Бойтесь, оно тут держится тоже на такой защелке. На такой вот защелке оно держится. На вот такое тоже не бойтесь тянуть, правда, ну с усилием, но не так, чтобы повырывать. Сейчас мы вот тут я менял одну. Так они по умолчанию черненькие такие идут. И тут идут они вот раз, вот 2, 3. И вот я менял одну, 4. Вот, сейчас мы будем проклеивать как раз таки место. Не обрисовал, как говорится. Сам сказал, сам не обрисовал. Но тут видно, вот по этой штуке мы будем клеить как раз таки ленту нашу. Обезжирить его надо желательно. И потом уже проклеивать. Видите, заводской такой герметик. Такой плотный, чтобы не протекало нигде. Ну, интересно, конечно. А тут мы сейчас обрисуем все-таки. Так, ладно. Процесс у нас идет. Смотрите, сейчас я загнал чуть-чуть сюда под эту. Вот так чуть-чуть с нахлестом, чтобы уже оно тут хорошенечко проклеилось. А не на кончике оно где-то там сойдет, потом опять будет вот так вот чуть-чуть с нахлестом. Мы сейчас проклеим
Вот одна сторона там клеится, мы сдираем сейчас. И вот тут по контуру, где мы нарисовали с нашим фломастером, мы будем проклеивать вот этой лентой вот эту всю сторону. Аж туда. И так само будем загонять чуть-чуть под пластик сюда. Вот, сейчас посмотрим, либо кусочками, либо там целенькой. Сейчас попробуем проклеить. Ну, клеится она очень неплохо. Такая ворсистая. Я думаю, что она шума она точно создавать не будет. Сейчас проклеим, потом покажу, как уже проклеено будет. Вот у нас получился. То есть я чуть-чуть взял с нахлестом, проклеил цельным кусочком. Хорошо выгибается. Проклеил ровно по линии, где я чертил фломастером. Чуть-чуть сюда зашел с нахлестом. И уже, в принципе, можно услышать именно вот как оно будет. Слышим, да? Или не слышим, как вернее сказать. То есть оно мягенькое, и получается скрип вот этот, он пропадет. Так, что сейчас будем делать? Сейчас будем, перед тем, как собирать детали, мы возьмем вот этот кусок ленты. Сейчас, ну, допустим, оно вот так вот стоит. С этой стороны там мы проклеили, а с внутренней стороны мы не знаем, где оно там конкретно цепляется. Поэтому мы будем клеить сюда на ободок, на вот этой детали, тоже вот такой вот кусочек. И потом уже будем устанавливать. Я думаю, что оно станет плотненько и пропадет вот этот вот задний сверчок. Да, ребята, все на самом деле просто. Главное приложить, как говорится, сил приложить. Ну, не сил, желание, скажем так, более приложить. И все убирается, все потом замечательно, с комфортом. Оно не бесит, едешь себе за рулем. Оно все шикарно. То есть сейчас мы вот эту проделаем работу, проклеим, соберем. Потом я еще тут вот эту штуку я снимать не буду, потому как она прикручена болтами. Единственное, что я вот там, в этих зазорах по кругу пройдусь как раз таки вот этим силиконовым баллончиком. И да, может кто-то напишет: чувак, ты ищешь сверчки, ты глянь, что у тебя в багажнике делается. Да, потом мы поубираем это все, я проедусь и скажу вам свое мнение, что помогло, не помогло. Вот. И сейчас мы закончим с лядой. Я думаю, что мы еще вот тут, где крепится вот эта полочка, сейчас тут кнопка есть, достать ее, мы там тоже проклеим, чтобы она уже там не скрипела. И я думаю, про сверчки с лядой и багажником мы вообще забудем. Вот так вот я его прицепил. Да, может не сильно оно, конечно, с виду эстетично. Но я, когда открываю ляду, я на это не смотрю, как говорится. Вот так вот, чуть-чуть с нахлестом, чтобы у него было место для каких-то маневров. Но я уже слышу, что оно именно шелестит, а не трется пластиком. Вот тут оно как раз таки будет стоять на этой ленте. Сейчас я буду цеплять уже вторую сторону. Вот так я его проклеиваю снутри. Вот. И вот так буду цеплять. Собранная конструкция, друзья. Сейчас я как раз таки, когда собирал, еще тут побрызгал чуть-чуть, а тут мы видим, что мы с нахлестом взяли, тут с нахлестом. И мы уже слышим, что звука этого, в принципе, уже такой и вибрации нету, потому как оно плотнее село. Друзья, и в принципе довольно-таки симпатично получилось с обеих сторон. То есть я и вот эту штуку тоже с этой стороны изнутри проклеил. Вот этой лентой вот можно видеть кусочек. Тут и тут, вот где стыковка. Сейчас мы еще вот так вот возьмем. Я вам просто, кстати, вот эта штука так вкусно пахнет. Я аж есть захотел. Такой прям жвачкой вкусной. И вот так на стыках. Оно, кстати, не жирное, создает впечатление жирного, но оно не жирное, там жира нету. Вот так мы сделали, помазали. Сейчас оно туда чуть-чуть затечет и просто тряпочкой вытерли. Все, никакого жира, никакой фигни оно не оставляет, ни разводов, ни жира. Там внутри осталось. Ну так вот, сейчас точно таким же, друзья, наверное, уже показывать не буду. Точно таким же самым образом. Сейчас мы достанем полочку, вот тут проклеим там внутри.
Вот, поставим полочку, вот это, чтобы она не создавала шум. Ну, собственно говоря. Полочка, я вам достал полочку, это она вверх ногами. Там я показывал, кнопка есть. Нажимаем кнопку, полочка вынимается. Сейчас я, а тут, где она стыкуется, вот тут я проклею вот этой лентой. Вот бы там как-то не хочется. Вот видим, где белое, видите, вот там как раз место трения. Вот, и оно создает там тоже шум. С обеих сторон сейчас мы проклеим. Поставим ее на место. И шума не должно быть. Вот, я думаю, что сам процесс вам понятен. Снимать его нету смысла. Потом поставим полочку. И на этом наш сегодня антисверчковый ремонт. Антисверчковое видео закончится. Вот такое вот. Друзья, быстро это все делается. Если знать, как его разбирать, это все быстренько делается. И сделать это можно. Я вам показываю всегда, стараюсь видео, что можно сделать в домашних условиях, возле подъезда. То есть нам не надо для этого ямы, СТО там и так далее. Ну, где надо ямы, я вам показываю видео, где что, пользуюсь ямой. А так, наши все видео такие с домашним видео, с домашней работой. Как получилось, друзья, заняло там минут 5. Кусочек отклеили, наклеили, кусочек отрезали, наклеили, кусочек отрезали. Ну и так получилось. Это все работает. Я еще его предварительно вот тут еще посмазывал силиконовым баллончиком, вот тут уже на верочку. И сейчас также сделаем с другой стороны. Все, наш сверчковый ремонт ляды и вот этой шторки окончен, друзья. Кому было интересно, у кого нервы не на месте, как у меня, кого раздражают сверчки, подписывайтесь обязательно на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, как вам такой антискрип ремонт. Вот. Ну и мы с вами встретимся в следующем видео. Все, всем удачи, всем пока. Друзья, ну и конечно же сцена, как говорится, после титров. Сейчас я еду. Ну, те сверчки, которые я не делал, то они остались. А сверчки сзади, где-то еще есть один под сиденьем. Специально поехал по такой дороге, чтобы было слышно, когда кузов играет. Где-то есть сверчок под задним сиденьем, будем искать потом еще. Но именно ляда уже, слава богу, этот сверчок такой самый громкий, можно сказать, с которым я не мог смириться, вроде как пропал. Да, рулевать одной ногой и переключаться второй ногой, это, конечно, шикарно. Да, однозначно тот сверчок с ляды пропал. Ну, потихонечку, не все сразу, друзья. Все сразу не уберешь, потому как это надо прислушиваться, где конкретно он находится, этот данный сверчок. 1, 2, 3, 5, 10, у кого как. Ну, сейчас, да, ляда однозначно уже не издает звуки. Ну, уже результат есть. Результат есть. А это может значить только одно. Друзья, это лайк и подписочка. Все, всем пока, друзья.